Горькая травка, животу поправка, метет чисто, сама душиста. Отгадали загадку? Если нет, досмотрите это видео до конца, из него вы узнаете об одной чудеснейшей лечебной траве. В старину определенную разновидность этой травы называли Божьей травой или Божьим деревом. Привет, друзья! Вы на канале Классика орхидейного жанра. Прошлое видео об использовании настоя из этой травы закончилось вот этими кадрами. На них летнее цветение фаленопсиса Red Rose Splash, пожалуй, самого проблемного растения в моей коллекции. Это растение в моем уходе уже более 3 лет, и все эти 3 года оно пытается изо всех сил отправиться на тот свет. Оно пытается, а я не даю ему этого сделать. Обо всем этом я расскажу вам в первой части видео, а во второй части я покажу, как приготовить настой и как использовать его на орхидеях. Если вы чрезвычайно торопитесь и если вам нужен только рецепт, в первом закрепленном комментарии под видео и в описании к нему вы найдете тайм-коды или временные коды для быстрого перемещения от одной части видео к другой. Ну а с теми, кто никуда не торопится и готов изучать вопрос досконально, мы, как всегда, начнем разговор обо всем по порядку. Фаленопсис Red Rose Splash появился в моей коллекции в мае 2019 года, то есть уже более 3 лет назад. Растение приобреталось нецветущим в очень маленьком размере, размер горшка 2 дюйма. На ваших экранах это растение после 2 лет в домашнем уходе, съемки лета прошлого года. И 2 этих года растение развивалось с переменным успехом. В сезоны со стабильной и сухой погодой растение прекрасно развивалось, наращивало новые листья и корневую массу и цвело, но стоило погоде измениться, изменялось и состояние растения. Точно так же, как ребенок со слабым иммунитетом болеет каждую весну и осень, точно так же и это растение болело каждое межсезонье. Эта орхидея одна из тех, которая требует к себе каждодневного и пристального внимания. Порой складывалось такое впечатление, что если ты не посмотришь на эту орхидею хотя бы день, то на следующий уже можешь не застать ее в живых. Каждый год это растение деградирует, и если год назад в его розетке было 5 листьев, то сегодня вы сможете посмотреть, в каком оно состоянии. И несмотря на все это, растение регулярно и круглогодично цветет. Ни разу за все 3 года это растение не цвело пышно. Максимальное количество цветов на цветоносе было 9. Тем не менее, оно цвело. Зато проблемы у этой орхидеи возникали буквально из ниоткуда, на ровном месте. И это единственное растение, на котором использовался практически весь спектр средств борьбы с различными заболеваниями. И сегодня, пусть в краткой и сжатой форме, я напомню вам о каждом средстве, которое я использовала для борьбы с заболеваниями на этом растении. Итак, средство номер 1 – куркума. Об этом антибиотике растительного происхождения я рассказывала вам больше года назад. Куркума – это растение семейства имбирных, корневища и стебли которого содержат желтый краситель – куркумин. За лечебные свойства куркумы отвечают активные соединения – куркуминоиды. Их объем составляет 3% от общего веса корня. Я использую куркуму в виде порошка для присыпки всех проблемных мест на стволе или стебле орхидеи. С помощью куркумы проблема решается достаточно быстро, но, к сожалению, не кардинально. А проблема такова: как только ствол орхидеи пробивается новым корнем или цветоносом, на нем начинает развиваться бактериальная или грибковая инфекция.
Я еще раз напомню вам, что растения, которые подвержены грибковым, бактериальным или другим инфекционным заболеваниям, никаким водным процедурам не подлежат, ни душеванием, ни опрыскиванием. За 3 года эта орхидея ни разу не душевалась и не опрыскивалась. После лечения куркумой растение благополучно сформировало цветонос, бутоны на нем и распустило каждый из них. На ваших экранах летнее-осеннее цветение прошлого года. Если кого-то заинтересует этот проблемный во всех смыслах сорт, то я расскажу, что цветок у него диаметром примерно 9 сантиметров, очень яркий, не ароматный. С наступлением осени прошлого года у растения начался новый цикл проблем. На сей раз проблемы были связаны с листьями. По всей длине листьев буквально за один день появились вот такие прозрачные пятна. Очень быстрое распространение этой проблемы мне удалось купировать с помощью сока алоэ. Точнее будет сказать, сока с мякотью. Я разрезала лист алоэ напополам и каждой из половинок натирала лист этой орхидеи. Обратите внимание на общее состояние развития этого растения на тот период. У орхидеи 5 листьев и растет 6-й молодой лист. Листовая масса орхидеи в прекрасном тургоре. Корневая система в активном росте. При всем при этом растение цветет. На тот момент мне казалось, что проблема орхидеи решена. И мне настолько удалось повысить иммунитет растения, что грядущие холода до включения отопления ей уже не страшны. Тем не менее, с наступлением критического периода, когда в наших квартирах уже очень холодно, а отопление еще не дали, я перевела эту орхидею на вот такой способ полива. То есть я полностью исключила любой возможный, даже случайный контакт ствола орхидеи с водой. Тем не менее, несмотря на все мои ухищрения, осенью прошлого года орхидея в очередной раз заболела. Ствол орхидеи начал желтеть буквально изнутри, посередине ствола, а места появления новых корней почернели. Напомню еще раз и акцентирую ваше внимание: ни капли воды на орхидею не попадало. К тому моменту я уже открыла для всего орхидейного сообщества толстянку и ее лечебные свойства. Я разрезала лист напополам и натирала мякотью денежного дерева листья орхидеи. После протирания листьев я прикладывала остатки листьев толстянки к проблемному месту на стволе орхидеи. Но специфическая желтизна на стволе, которая проявлялась как будто бы откуда-то изнутри, стала выступать и на листьях орхидеи. Обратите внимание на корневую систему растения. Все корни в активном росте. При этом листовая часть растения явно чувствует себя не лучшим образом. Часто в комментариях у меня спрашивают, сколько нужно обработок. Этим обработкам я потеряла счет. Под видео, в котором я боролась за жизнь орхидеи 5 месяцев, я получила вот такой комментарий. Интересно, Наталья, у вас семья есть? Занимаетесь фигней какой-то? Так вот, в случае с Red Rose подобной фигней я занимаюсь уже более 3 лет. Бесконечные и изнуряющие обработки толстянкой позволили купировать проблему и сохранить орхидеи 3 листа. А потом случился конец декабря и отключение отопления в нашем доме на 48 часов. С 29 по 31 декабря температура в моей квартире при включенном обогревателе составляла от 9 до 11 градусов Цельсия. И об этом есть отдельное видео. Хуже всех обстоятельства непреодолимой силы, конечно же, перенесла Red Rose.
К середине февраля общее состояние орхидеи было критическим, и именно в этот момент на ее стволе появилось нечто. Я очень надеялась, что это детка. Но на этот раз моим мечтам не удалось воплотиться в реальность, и из этого нечто сформировался и развился цветонос. На ваших экранах летнее цветение 2022 года фаленопсиса Red Rose Splash. Весна 2022 года снова далась нелегко этому фаленопсису, и на момент цветения у него остался один лист. 3 года бесконечных сражений за жизнь орхидеи, и вот такой плачевный результат. Была ли я расстроена? Очень. Сказать, что я была просто расстроена, ничего не сказать. Стало ли мое расстройство поводом опустить руки? Конечно, нет. В то же время я решила кардинальным образом изменить способ лечения этой орхидеи. Для лечения я использовала настой из обыкновенной полыни, один вид которой в старину называли божьей травой или божьим деревом. Полынь относится к так называемым горьким травам, содержащим в своем составе горечи, которые обладают целебными лечебными свойствами. Горечи обладают противомикробным, противовирусным действием, активизируют обменные процессы и способствуют повышению иммунитета. Авиценна написал, что там, где присутствуют горечи, там материя не гниет, там не зарождаются микроорганизмы, микробы и вирусы. К тому же горькие вещества оказывают мощнейшее противопаразитарное действие. Божьим деревом называется лишь один вид полыни, и это полынь лечебная. Но если в ваших краях лечебная полынь не растет, расстраиваться не надо. Можно использовать любой вид полыни с большим содержанием горечей. Для приготовления настоя можно использовать как свежее сырье, только сорванное, так и высушенное впрок. Полынь, как и многие другие травы, можно сушить в пучках, а можно расстилать в один слой без попадания прямых солнечных лучей на заготовленное сырье. Срок хранения сухого сырья – 3 года. Для приготовления настоя из сухого сырья потребуется 2 столовые ложки сухой полыни на 1 стакан кипяченой горячей воды. Я делаю настой из свежего сырья. Для этого я заполняю любую эмалированную стеклянную или керамическую посуду на 1/3 свежим сырьем. А затем, как всегда, заливаю кипяченой горячей водой. Температура воды 70-90 градусов Цельсия. Настой имеет очень своеобразный и специфический запах, который распространяется буквально на всю квартиру. Мне запах полыни очень нравится. Отслеживаем, чтобы вода полностью покрывала сырье, закрываем крышкой, укутываем и настаиваем 12 часов. После этого настой процеживаем и начинаем использовать по назначению. Неиспользованный настой можно хранить в холодильнике в герметично укупоренной таре не более 3 дней. Готовым настоем я обрабатывала растение целиком с помощью кисточки. Как всегда, обрабатывалось все очень тщательно. И единственный оставшийся лист, и ствол, и оба зеленых цветоноса. Результат появился в течение первой недели обработки. Именно об этом результате я писала многим в комментариях под предыдущим видео. Дескать, результату нужно немножко подрасти, для того, чтобы мы поняли, чего же все-таки я добилась. И уже в течение первых дней я поняла, что добилась я того, что нужно. После этого я и вовсе осмелела. Я стала разводить настой вот до такого цвета, который вы сейчас видите на своих экранах. Я все делаю на глаз и не измеряю точные пропорции.
я стала не только поливать орхидею этим настоем, но еще и наливать настой в единственно оставшийся лист, как в ложечку. Лечение с помощью настоя полыни дало вот такие результаты. Давайте их внимательно рассмотрим. Даже из ствола больного растения активировался корневой рост. Цветонос продолжил свой рост. Кстати, все желающие могут взглянуть на мой указательный палец. Он уже вполне прилично выглядит, хоть и продолжает болеть. Ну и вот главный результат, ради чего я сражалась все эти 3 года и 2 месяца. Это новая жизнь на стволе больной орхидеи. Это детка фаленопсиса Red Rose Splash. Признаюсь, я не знаю, насколько жизнеспособно это маленькое растение, рожденное от больного. Но я буду в очередной раз надеяться на лучшее. Я не опущу руки. Я буду бороться за эту новую маленькую жизнь. И если вы хотите узнать, чем увенчаются мои старания, возвращайтесь на канал. Ну а пока я напомню вам, что 17 минут вы провели вместе с каналом «Классика орхидейного жанра». И если вам понравилось это видео, если вы захотите вернуться на канал вновь, поставьте, пожалуйста, пальчик вверх под видео, подпишитесь на канал. Если раньше вы этого не сделали, жмите на колокольчик, чтобы первыми получать уведомления о выходе новых видео. И оставайтесь со мной, ведь впереди у нас много интересного.